Друзья, всем привет! Обновление 4.3.1 у нас уже в игре. И я об этом делал пост у себя в телеграм-канале, когда Blizzard выпустили патч Note. Мы его полностью там разобрали. И, друзья, у нас появилось несколько интересных событий, несмотря на то, что само обновление довольно минорное. Ну, во-первых, конечно же, у нас должны стартовать ветры удачи, которые вообще-то лучше всего активировать вечером воскресенья и на понедельник, чтобы забирать капы как прошлой неделе, так и этой. Но удивительно, когда я сегодня вошел в игру, и вы видите, мы стоим в АФК-фарме, у меня счетчик самоцветов показывает, что я собрал 12 непривязанных и 6 привязанных самоцветов. И все, это как бы кап. Откуда вот эти 6 привязанных самоцветов, друзья, я не знаю. Может, это как-то связано с событием ветры удачи, но если мы посмотрим в наши события, то ветров удачи я здесь не могу найти. И, друзья, у нас стартовали зеркальные самоцветы, мы все так их долго ждали, но, к сожалению, я пробежал уже свои 60 глифов в охоте за гробницей Левиафана. Это был очень крутой ролик, потому что мне там очень повезло. Если вы его еще не смотрели, обязательно посмотрите. Но в конце этого ролика мы, естественно, пробежим зеркальные самоцветы. Так что, друзья, смотрите ролик до конца. Ну и, друзья, перед тем, как мы разберем, что нового появилось в игре, я прошу вас проверить подписочку на мой YouTube-канал, а также на мой Telegram-канал DI Tools, где я публикую все эти новости гораздо чаще, чем делаю ролики. Ну и, конечно же, поставьте лайк этому видео экстерном. Алгоритмы YouTube работают таким образом, что если вы ставите лайки, оставляете комментарии, подписываетесь, то это видео продвигается среди других пользователей, которые увлекаются Diablo Immortal, и почему бы не дать им порцию интересного и релевантного контента. Поэтому, друзья, подписывайтесь, ставьте лайк, а мы переходим к тому, что же нового у нас появилось в игре. И, друзья, в патч-ноуте как раз говорилось, что с 9 апреля у нас будет некое событие землетрясения преисподней, которое называется Hell's Quake. Скорее всего, это тизер к коллабе с Doom. Очень многие блогеры зарубежные сказали, что это Doom, но это вполне может быть и Quake. Я не уверен. В общем, разработчики пишут, что сама преисподняя содрогнется, когда это нечто вылезет наружу. Очень интересно. И это как раз может быть неким эндгейм испытанием, PvE испытанием, которое разработчики и указывали в своей дорожной карте развития игры Diablo Immortal на 2026 год. Мы посмотрим, конечно, это событие должно у нас появиться 9 апреля. В общем, будем ждать. Ну и, друзья, конечно же, в игре стартовали зеркальные самоцветы. Мы их очень и очень ждали. И я, кстати, делал об этом пост в телеграм-канале, где указывал, что, друзья, у нас высокая вероятность, что появятся зеркальные самоцветы. И, кстати, эту новость мне тоже дали в комментариях к одному из моих постов на телеграм-канале DI Tools. Друзья, если вы еще не подписаны на DI Tools, то обязательно подписывайтесь, потому что нам осталось буквально там 8-10 подписчиков для того, чтобы разыграть усиленный боевой пропуск. И вполне возможно, что вы окажетесь тем счастливчиком. Друзья, я пробегу эти зеркальные самоцветы в конце ролика, поэтому не отключайтесь. И мы, скорее всего, будем использовать вечные легендарные глифы, потому что, друзья, с прошлого забега я получил 5 из 5 гробницу Левиафана. Обязательно посмотрите этот ролик, он просто чумовой. Это столько эмоций. Мы купим за сферы эти глифы. Скорее всего, у меня есть необходимое количество сфер. Действительно, 1700, а нам нужно всего 1600. Ну, давайте посмотрим, что у нас еще нового появилось в игре. А, друзья, изменения у нас коснулись алгоритмов подбора на поле боя. Но тут очень интересно, потому что изменения коснулись именно ранга легенды. Если вы дошли уже до легенды, то теперь при подборе игроков игра будет учитывать боевой рейтинг. Сейчас он не учитывался для того, чтобы очереди не были слишком долгими. Но многие игроки жаловались, что их матчат с китами, и, в общем, разработчики, чтобы
чтобы сделать более справедливый матчинг, ввели этот пункт. Теперь боевой рейтинг будет на легенде учитываться. Не знаю, как это сильно повлияет на подбор игроков, но я могу сказать, что вы видите, на золоте 2, и я уже топчусь на нем неделю, в общем, туда-сюда хожу, тестирую свой PvP билд. Но вчера, похоже, нашел золотой, так сказать, спот-он по камням для того, чтобы больше выигрывать. У нас осталось примерно 30 дней до конца этого сезона, друзья, и я делаю периодические сводки практически каждую неделю по мете. Я использую данные с сайта Diablo TV, который мониторит ситуацию по PvP на всех серверах. И что интересно, друзья, на нашем сервере ребята из нашей команды, Ajax, Void, и еще, по-моему, там парень есть, Святослав, я забыл его ник, они находятся в лидерах рейтинга по своим классам. Поэтому, друзья, если вы сейчас смотрите ребята из нашего клана, то я вас, конечно же, поздравляю. Что еще у нас изменилось в легенде? В патч-ноуте указывали, что в зонах спавна, где мы хилимся, теперь игроки будут не хилиться, а вражеские игроки будут получать безусловный периодический урон. То есть, независимо от того, какая устойчивость у врагов будет к урону, они будут получать его безусловно и умирать, чтобы они не забегали в зону спавна. Если вы уже бегали PvP-каточки, напишите в комментариях, как это работает. Ну и также, как работает новый подбор. Также, друзья, если у вас не хватает 10 легендарных глифов или не хватает сфер, то в магазине появилось несколько неинтересных предложений, где за 50 баксов, друзья, можно будет купить кучу всяких ненужных вещей, в том числе и сферы, они как были, так и остались, ну и также можно будет купить комплектики, связанные с новым камнем гробница Левиафана. Мы сейчас купим... у нас есть как бы закупончик, вечный легендарный глиф, да, нам нужно меньше будет потратить вечных сфер, и мы купим тогда 9 штучек вот этих вот глифов, чтобы пробежать зеркальные самоцветы. Итого, друзья, у меня будет их аж 10 штучек, и, в общем-то, всего хватает. Но если глифов у вас не хватает, то с обновлением 4.3.1, которое у нас сегодня появилось в игре, у нас появились несколько интересных предложений. Давайте посмотрим. Что у нас нового здесь появилось. Вот гамбит удачи, скорее всего, появился. Это как раз мы получаем 10 глифов за 4690 рублей. Это как раз в районе 50 баксов. И мы получаем сундук с искусно изготовленным самоцветом на выбор. Можно выбрать одну штучку. И тут как раз есть новый гробница Левиафана. Вот этот новый комплектик очень сомнительный, конечно. Он появился, друзья. Но я считаю, что лучше покупать комплекты, которые находятся в разделе «Особое». И тут за те же деньги вы можете приобрести 3000 сфер и 20 глифов. И фактически пробежать 4 портала, потому что у вас получается на 40 глифов ресурсов. Друзья, пишите в комментариях, используете ли вы эти предложения. Ну, я, конечно, очень редко могу их откупить, когда вот вышел, например, новый камень, как я это сделал в прошлый раз, когда мне выпал гробница Левиафана 5 из 5. Также, друзья, у нас стартовали новые события, связанные с весной. Так сказать, прелюдия к новым событиям, которые будут связаны с новой кампанией в Лут-Галене. И давайте посмотрим, что это за событие. Оно у нас, по-моему, называется вот как раз «Сияние в весенних лучах». В общем, здесь ничего особого делать не нужно, просто выполнять задание боевого пропуска, 4 поручения, храм на Мари, и мы здесь будем получать награды. В конце здесь будет легендарный глиф. Я всегда люблю такие события, потому что они просто дают дополнительные награды, которые мы можем использовать для того, чтобы получить какие-нибудь очень ценные ресурсы.
Ну что, друзья, также стоит отметить, что крылья, которые мы можем кастомизировать, все еще недоступны для европейских серверов. И я делал об этом пост в телеграм-канале DI Tools, что это связано с регуляторной политикой Европейского Союза, где они противодействуют гэмблингу, что нельзя куча тратить денег для того, чтобы ролить какие-то рандомные крылья. В общем, до сих пор разработчики не договорились с регуляторами Европейского Союза, поэтому на европейских серверах этих крыльев нет. Но игроки с других американских и азиатских серверов, они отмечают, что эти крылья есть, и даже я делал пост, что для того, чтобы максимально кастомизировать их, там нужно потратить десятки тысяч долларов. Друзья, если вы относитесь к таким игрокам, ну, что я могу сказать? Вы молодцы, потому что на вас держится разработка игры Diablo Immortal. Ведь основной контент, он free-to-play, и все, кто донатит, они, можно сказать, поддерживают развитие игры. В общем, друзья, давайте уже с вами пробежим древний портал. Для этого мы покинем нашу текущую группу и, конечно же, мы продолжим охотиться за новым легендарным самоцветом гробницы Левиафана. Видите, у меня здесь стоит как раз ограниченное событие с повышенным дропом. Мы активируем зеркальные самоцветы. Их можно активировать только один раз, поэтому обязательно тратьте именно 10 глифов. Ну, конечно же, добавляем наши вечные глифы, потому что мне с невечных в прошлый раз упал 5-звездный камень. Но, друзья, я не помню. По-моему, я и с вечных тоже что-то получил. Rolling Consequence мне выпал, бурлящий исход. Блин. Ну, будем надеяться, что раз уж везет, то повезет еще разок. Да, подтверждаем наш приоритет. В общем, 10 глифов, галочка стоит. Приоритет дропа также стоит. Друзья, удачи. Заходим. Ну и, как всегда, друзья, в подобных роликах я вас не буду томить, так что встретимся с вами у босса. Но, кстати, перед тем, как встретиться у босса, вот в моих удачливых забегах я очень много бегал по тупикам, и именно в таких забегах мне выпадали 5-звездные камни. Но вы видите, здесь портал абсолютно прямой, поэтому я не уверен, повезет мне здесь или нет. Так, и вот мы практически уже добрались до босса. Убиваем его. Ну и что, друзья, у нас зеркальные самоцветы. 10 вечных легендарных глифов. И там у меня белый свет. Белый свет, друзья. Это просто круто. Это гробница Левиафана. Я еще 2 копии получу. Класс. Все, у меня, по-моему, все. Блин. Друзья, я просто супер везучий. Вы видите, что там 3 белых столбика, уже 4. Блин, я просто не могу. Я боюсь собирать. Я очень надеюсь, что там будет что-то больше, чем 3 из 5, но давайте быстренько собираем. Ну, много камней. Вижу, что 2 из 5 Левиафан. Быстро собираем, чтобы... Спокойно. Обзор легендарных самоцветов. Смотрим. И здесь, друзья, у меня 4 гробницы Левиафана, но, в принципе, мне и не нужно больше, потому что у меня уже есть копия 5 из 5, я его поднял до максимальной звездности. Ну, друзья, игра фартит мне, фартит для того, чтобы прокачать камень до 5 уровня. У меня все ресурсы есть. В общем, очень и очень круто. Я считаю, что просто мне нереально повезло. Но что самое интересное, друзья, что у меня, скорее всего, будет больше копий для того, чтобы прокачать до 5 уровня. Давайте посмотрим это быстренько сейчас. Прямо сейчас у меня камень на 4 уровне без дополнительной прокачки до 5, да, поэтапной. И давайте посмотрим, сколько у меня гробниц Левиафана. У меня их как раз 5 штук. Ну, то есть, получается, у меня есть все ресурсы для того, чтобы как раз прокачать его
до 5 уровня. Но обращаю внимание, что если вы купили такой комплектик, который находится у нас в разделе «Комплекты», «Благословение при входе». Здесь мы можем получить дополнительно гробницу Левиафана. И мы ее получаем. Вот у меня уже 6 копий. Поэтому одну мы, в принципе, можем продать. Но я не буду. Я буду качать камень дальше до 6 уровня, где потребуется еще, по-моему, 6 копий. То есть мне еще нужно 5 копий. Друзья, очень классные зеркальные самоцветы, на которых мне просто нереально повезло. Пишите, что об этом думаете в комментариях. Обязательно пишите ваше мнение об этом обновлении. Играли ли вы уже поле боя и заметили ли изменения в подборе, а также как работают сейчас зоны спавна для вражеских игроков. И, друзья, конечно же, проверьте свою подписочку на мой YouTube-канал и Telegram-канал еще раз. Если вы не подписаны, то подпишитесь. Ну а мы с вами увидимся в следующем ролике.